Сегодня мы в Ялте на бизнес-комьюнити. Вы знаете, вот на самом деле, когда ты самозанятый, когда ты работаешь сам на себя и что-то делаешь такое маленькое, да, вот потребность в этом, она не очевидна. Но когда ты начинаешь расширяться и начинаешь придумывать разные занятия, разные роды деятельности, уже понимаешь, что приходишь к тому, что нужно открыть какой-то ИП, ООО, то есть как-то расшириться, как-то команду какую-то создать, не знаю, каких-то сообщников, каких-то любителей. И вот сегодня мы на бизнес-комьюнити находимся, да, где как раз-таки вот таким, как мы, объясняют, как можно двигаться дальше. Я надеюсь, что услышу по налогам актуальную информацию, потому что вот мы сегодня, не сегодня, а буквально там в этом месяце перешли из статуса самозанятого на статус ИП. И теперь, скажем так, наша ответственность возросла, и надеюсь, что и прибыль тоже возрастет вместе с этой ответственностью. Поэтому, в общем, запрос такой: разобраться в налогообложении, разобраться в том, как делать бизнес более эффективно. И все, вот будем смотреть, разбираться. Уважаемые участники бизнес-комьюнити 2.0, сегодня мы с вами собрались здесь для максимально плодотворной, продуктивной работы. Мы здесь все коллеги, мы здесь все партнеры, поэтому много говорить я не буду. У нас впереди еще очень насыщенная программа. Ваша задача сейчас сделать селфи таким образом, чтобы как можно больше людей попало к вам в кадр. Немножко. Кто справился с селфи, помашите, пожалуйста, телефонами, чтобы я понимал, что все супер. А теперь не спешите присаживаться. Повернитесь, пожалуйста, назад. Повернитесь вперед. Дайте друг другу пятерочки и скажите: добро пожаловать на форум. Поздоровайтесь друг с другом. Вот, давайте. Давай, брат. Добавим шума. Вот. Смелее, да. Ну что ж, теперь мы с вами открыли мероприятие. Добро пожаловать на форум. Ура! Давай знакомиться. Müşteri şey. Öyle bir rapor. Общайтесь не с тем, с кем вы приехали, а тех, кого вы видите в первый раз. Я вижу, у нас уже начинается дружба рядами, и это здорово. Целый час времени. Что будем делать? Сейчас. Да. Assalamualaikum. Пойдем, мы туда спустимся, вот так пойдем. Короче, двигаемся дальше. И вы, по сути, есть та система и тот порядок, который организовали. И то, что вокруг вас организовано, это и есть тот порядок, который создан вами. Сегодня, если вы все уйдете хотя бы хоть что-то одно, хоть какой-то инструмент примените, это уже будет не зря. Мы, в общем, вон в том зале сидим. Ну, народу много. Организация классная. В общем, мы приехали в Ялту Интурист. Все четко, все по QR-кодам, стоянка, продумано все. На самом деле, вот честно вам говорю, да, я как бы имею понимание, как делаются подобные мероприятия, и организация действительно классная. То есть вот продумано, в принципе, все. То есть мы приехали, я вообще даже не думал там не гадал, как, куда, как, что. То есть все продумано, все классно. Начали вовремя, то есть пока что все хорошо.
И что самое главное, да, что на самом деле это же не такая простая задача собрать предпринимателей, собрать людей, которые хотят что-то создавать, но в Ялте, да, это же не Симферополь, поэтому в этом тоже есть какой-то дополнительный момент. Сейчас у нас кофе-брейк. Кофе-брейк, ну я вообще кофе-брейком это сложно назвать, потому что там полноценная была еда, то есть мы все наелись и в принципе никогда еще кофе не был таким сытным, если честно. Лейла, пару инсайтов. Что вот, как тебе? Ранд, как? Зацепил. Зацепил. Можно даже сказать, ранилась, честно. Нет, ну, если честно, были моменты. Я думаю, что каждый отметил для себя какие-то моменты. То, что близко ему, то, что ему подходит. То есть просто внимательно слушать и быть открытым. И записывать. Там все для этого есть. В общем, сейчас пойдем. Just for social media, I'm sure. По горящим глазам людей, сидящих в зале, я понимаю, что мы можем с вами еще продолжить розыгрыш. У нас еще очень много партнеров. Давайте пригласим нашего партнера Белялов, да, агентство. Стоит передо мной, и вот я ее вписываю, как она есть. Создать психологический центр. ТЧК. Хорошая цель. Все подходит. Итак, вот я ее ставлю так. Вы можете какую-то свою, да, поставить цель. И сейчас мы с вами вместе пробежимся по всем критериям данной методики и постараемся ее перефразировать таким образом, чтобы она превратилась в план действий. Какие эмоции? Выгораете, не выгораете? Как вы коммуницируете с людьми? Сейчас тема идет, тема о мотивации. Очень интересный вопрос. Как работать с мотивацией, как работать с целями. Прокрастинация, то есть базовые вещи, которые нас все беспокоят. Часто мы вокруг нее ходим, потому что она большая. Есть такая техника, задача сейчас не весь там прайс написать и красивую презентацию сделать. Очень важно понимать о том, что ты хочешь делать, как-то правильно сформулировать мысль, то есть куда ты хочешь прийти, и понимать, что тебе для этого нужно сделать. То есть, вообще, глобальную мотивацию я понимал как некое понимание, где я хочу быть, и понимание того, что для этого нужно сделать. Если вкратце говорить, да. То есть, допустим, если я хочу построить бизнес, и этот бизнес через 5 лет должен делать определенные вещи, значит, мне нужно понимать, что для этого сделать нужно в моменте, и с этой информацией работать. Вот. Получается, и та же прокрастинация – это та же проблема, когда ты понимаешь, что нужно делать, но не делаешь. И вот в этих довольно-таки сложных вопросах и нужно разбираться. Приложение одной кнопкой. Поформулируем договор. Зачем вручную вписывать данные, которые по ИНН ввел в систему, вот эта компания выпала. И вот нам все это кофе. Стоп. Я уже начал переживать, что он сейчас перельется. Поехали дальше. Еще есть один немаловажный момент, что, понимаете, до того, как дойти до каких-то налогов и до какого-то налогообложения, в первую очередь нужно решить вопрос с тем, что делать. То есть нужно как-то
сформулировать свой продукт, да, то, что мы хотим заниматься, то, что мы хотим продавать, и уже потом мы приходим на какие-то продажи, на какую-то реализацию. То есть не продажи, они не сразу. То есть первостепенно, в первую очередь идет мысль о том, что же за продукт я могу создать, то есть что я могу людям предложить, чем я могу быть полезным, и уже потом идет какая-то реализация, какая-то продажа. Налоговая служба пошла. Смотрим. Налоговый все видно и знает. Налоговый С контроль. точки зрения работы предпринимателей, да? Раз, добрый день. Спасибо. Меня уже представили, меня зовут Иванов Евгений Михайлович, я заместитель начальника налоговой инспекции города Ялты. Ну, вообще, в целом, приходит осознание того, что как бы теневому бизнесу, теневой деятельности пришел конец. И раньше то, что получалось сделать, скажем так, в серую, сейчас уже нет никакого смысла, потому что вообще игра не стоит свеч. И реально сейчас конкретно стоит задача легализовать свои все доходы, свою деятельность, платить из этого честный процент, честный налог и спокойно заниматься развитием своей деятельности, разворачивать ее. Потому что мы знаем примеры, когда люди зарабатывали сверхдоходы нелегально и потом садились в тюрьму. Я не говорю, что всем это угрожает, но тем не менее легализованно работать, по-моему, спокойнее и эффективнее. Вот. Речь идет о легализации, о кассовом аппарате, да? То, что налоговая отслеживает вообще все ваши ходы. Предприятие, мы не сидим всегда за компьютерами и не смотрим наши программы. Мы также ходим по рынкам, ходим ногами, общаемся с народом. А потом, когда мы приходим на работу, мы, естественно, смотрим в базу, как предприниматель. То есть налоговая, понимаете, в чем нюанс? Налоговая видит все. И их работники, они ходят между рядами, ходят в магазины, они точно так же делают закупки. То есть они могут купить у вас товар, перевести вам на телефон, по номеру телефона, и все, вы приехали. То есть, понимаете, тут вопрос времени, то есть когда до кого доберутся, условно говоря, да? Поэтому конкретно сегодня есть конкретный запрос, что нужно легализовать вообще все доходы и работать светлую, потому что, в любом случае вы не сможете этого избежать. Обычный человек к вам придет в штатском, закажет вашу услугу, и вы ответите за какой-то большой период. И вот сейчас спикер налоговый, он об этом сейчас и говорит, что они также ходят по рынкам, также ходят по магазинам, также делают заказы, и все. Потом уже вы не отвертитесь. Мы вызываем такого количества комиссию, общаемся, предупреждаем, что так делать не надо. По большому счету, мне кажется, что идет какая-то демонизация налоговой, потому что там тоже работают люди, и им вообще не нужно. Они не заинтересованы в том, чтобы вы там загнулись, да, и закрылись. Они хотят, чтобы вы работали, исправно платили налоги, и все было нормально. Поэтому там тоже работают люди, они понимающие, адекватные, и, конечно же, могут вам помочь. В случае чего. Цель выступления этого человека, сотрудника Ялтинской налоговой, показать, что налоговая имеет человеческое лицо, да, что они, в принципе, открыты к людям, что, в принципе, так и является. Потому что если вы создаете некий бизнес, если вы зарабатываете на этом бизнесе и не платите налоги, получается, что вы уже изначально работаете в темную. Если вы работаете в темную, конечно же, вы хотите всю прибыль, да, все положить себе. Но так не бывает. То есть это получается нечестно. Вы зарабатываете деньги, всю прибыль берете себе и не платите никакие налоги. Но в конечном итоге это неправильно. Меня зовут Герасименко Ольга, я предприниматель, у меня свое ООО и еще есть свое ИП. Речь идет о том, что будет идти борьба с дроблением бизнеса. То есть получается что? Получается, если у меня есть некое ограничение на количество оборота, да, то есть ограничение на количество денег, которые могут пройти, получается, соответственно, если мой бизнес 50 миллионов в месяц, то я создаю несколько разных фирм, несколько разных ИП, ООО, дроблю бизнес, и чтобы входить в эти рамки, да, получается, по налоговым. И получается, что налоговая, соответственно, будет бороться с этой инициативой, да, то есть с этим дроблением бизнеса.
скорее всего, практика как бы распространенная, хотя я, конечно же, не знаю. Ну, такая практика для меня не сильно актуальна, но, скорее всего, она имеет место быть, потому что большие организации, большие компании, в чем проблема? В том, что у них огромные суммы проходят по счетам, но это же не заработок, это просто оборот. Соответственно, оборот не есть прибыль. И люди поэтому занимаются дроблением. А налоговая, как бы со своей стороны, да, то есть она выступает против дробления бизнеса, чтобы один конкретный человек, выгодополучатель, заплатил побольше налогов. Ну, как будто бы логика в этом есть, да. Но насколько это хорошо для обычных людей, это тоже вопрос. Вообще, в целом, подытоживая выступление этого спикера, да, то есть выступление налоговика, я вам хочу сказать, что никто не избежит этой участи. И что лучше сейчас, будучи маленьким, самозанятым или ИП, будучи на, как бы там, у истоков своего бизнеса, лучше сразу все завести в белый, лучше платить налоги и уже в рамках этих затрат развивать свой бизнес, да? Потому что если вы привыкли не платить налоги или как-то от них уворачиваться, то это как бы для вас это не очень хорошо, для вас это плохие новости. Все-таки мне кажется, что на налоги тоже можно найти ресурсы, можно так свой строить бизнес в белую, работать в белую, и на самом деле это в долгий срок, это хорошая инициатива. И сейчас, зная вот эту инсайдерскую информацию, внутреннюю информацию, да, 100% имеет, то есть 100% нужно строить белый бизнес. По-любому. То есть других вариантов нет. Потому что спросить могут у вас то, что было год назад, 2 года назад, 3 года назад, да, то есть вы получали переводы, не переводы, зачем вам эти проблемы нужны? Сразу заплатили, сразу налоги заплатили и спокойно занимаетесь бизнесом. Потому что время, скажем так, таких серых переводов, типа СБП, эти времена прошли. Смотрите, здесь рассматривается конкретный кейс, что, к примеру, есть предприятие, на предприятии человек 20 работает, все они получают по АМРОТу, по низу рынка, да, там какую-то минималку, скажем так. А у директора, у владельца, у него движения по карте идут. То есть выясняется, что директор сам со своего личного счета отправлял зарплату своим работникам. Соответственно, налоговая делает запрос, а что за деньги, ну, то есть природу этих денег пытается понять. Ну, это максимально, конечно, такой интересный момент, но вроде как интерес, вроде как бы пример из жизни, скажем так, да. Вот. Ну, по сути, сейчас вот эта проверка, она идет случайно. То есть кому-то повезло, кому-то не повезло, наверное, вот так. Еще момент есть, что, скорее всего, тенденция будет от верха до низа идти. То есть сначала будут проверяться крупные игроки, потом меньше. И когда уже достигнет, скажем так, самых маленьких вот этих вот предпринимателей, самых маленьких деятелей бизнеса, тогда уже как бы и все будут работать. Не так все страшно. Но мое выступление будет посвящено именно изменениям на 2026 год, где включительно будет информация по изменениям в налоговом законодательстве. Оказался самозанятый, но он слетел с самозанятости. Вы становитесь его налоговым агентом. Вы должны заплатить за него точно так же, как за трудоустроенного. Ему ничего, а вы налоговый агент. И это ваша проблема. Поэтому всегда контролируйте самозанятых и проверяйте. Можно просто в онлайне по ИНН проверить, на какое число являлся человек самозанятым. Сразу скажу о том, что 2026 год – это действительно такой год для бизнеса максимально с очень интересными изменениями. Изменяется то, что не менялось 20 лет. Если мы говорим про налоговые изменения, то тот формат, та модель налоговая, которая работала 20 лет, в 2026 году она максимально изменится, и это вызвало у всех шок. Вызвало шок здесь предприниматели, согласитесь? И у всех был страх, непонимание. Кто-то подумал, что эти изменения даже, возможно, не будут принимать, что это просто как очередной фейк, вброс. Но, к сожалению, а может для государства, к счастью, это правда, но закон еще не принят. 18 ноября состоится еще одно чтение, рассмотрение, точнее, законопроекта. Возможно, будут еще внесены какие-то поправки. Но самое главное, то, что ошарашило всех, это, конечно, снижение порога для уплаты НДС, да, налога на добавленную стоимость. То есть, образно, мы платили один налог, теперь мы будем платить плюс еще налог. Да? И причем этот налог
в таком размере, что вот как сегодня задавали налоговые вопросы, для кого-то уже даже работать это невыгодно, легче закрыться. Так вот, главный посыл на 2026 год – это то, что с учетом всех этих изменений у многих произошло полное разочарование и непонимание, как дальше быть. Конечно, есть сильные предприниматели, которые готовы адаптироваться под совершенно любые изменения, но есть те, которые не готовы, и для них, конечно же, нужно понимать, как именно перезагрузить свою систему продаж, как работать дальше и так далее. Именно поэтому мы сегодня здесь с вами собрались. На самом деле это была одна из самых главных целей, потому что в 2026 году нас ждут очень серьезные изменения. Но мы с вами адаптируемся под все. Поблагодарить, уже солнце село. Нам пора расходиться. Это грустно, но наше бизнес-комьюнити будет еще повторяться. И мы обязательно в следующий раз с вами разберем что-то еще очень важное, но уже, я думаю, летом. Спасибо вам еще раз всем, друзья, участники бизнес-комьюнити. Пусть у вас все будет хорошо с вашим бизнесом, с вашим здоровьем, с вашими семьями и так далее. Спасибо.